Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины Петр Порошенко назначил Александра Турчинова на пост секретаря Совета национальной безопасности и обороны Украины. Соответствующий указ размещен на официальном сайте главы государства. Перед новоназначенным секретарем СНБО президент поставил задачу стабилизировать внутриполитическую ситуацию в стране. Также Петр Порошенко поручил Александру Турчинову в ближайшее время представить стратегию и программу реформирования системы безопасности Украины. Кроме этого, по словам президента, с сегодняшнего дня начинается под Готовка заседания СНБО, посвященного формированию бюджета в сфере безопасности, обороны и правоохранительных органов. Борьба с коррупцией также будет в сфере деятельности Александра Турчинова. Кроме ситуации на фронте, кроме ситуации в Донецкой и Луганской областях, причем как в военной безопасности, так и в экономической, хозяйственной, социальной плоскости, стоит особенно важная задача по стабилизации внутриполитической ситуации. На плечи, Александра... На плечи Александра Валентиновича лягут и подготовка очень важного реформирования безопасности области и программа реформ. Стратегия развития в ближайшее время будет предложена. Отныне руководителя антитеррористического центра назначает президент. Соответствующие изменения в положении своим указом внес глава государства Петр Порошенко. Ранее руководителя центра также назначал и освобождал президент, но по представлению главы СБУ. Кроме того, из Межведомственной координационной комиссии центра исключили министра обороны. За минувшие сутки террористы 9 раз открывали огонь по позициям сил АТО. Особенно активными были бандформирования на Луганском, Донецком и Дебальцевском направлениях. В частности, они обстреляли колонну машин с грузом для защитников аэропорта Донецком. Атака была отбита, все машины прорвались к киборгам. Террористы обстреливают позиции наших войск в районе Крымского, Трудовского, Дебальцева, Чернухина. Дважды боевики целенаправленно вели огонь по жилым кварталам населенных пунктов. К счастью, на этот раз обошлось без жертв среди мирного населения. Террористы продолжают подступное... террористы продолжают подло разрушать объекты инфраструктуры в населенных пунктах Донбасса, несмотря на усилия по восстановлению городов и сел украинскими военными и местными властями, представители незаконных вооруженных формирований наоборот заинтересованы в максимальном количестве жертв и разрушений. Адепты так называемого русского мира, как и их нацистские предшественники во время Второй мировой, понимая, что с каждым днем теряют поддержку жителей Донбасса, стремятся оставить после себя выжженную землю и руины.

Боевики не впускают наблюдателей ОБСЕ в оккупированный Новозовск. По сообщениям миссии, сепаратисты уже шестой раз за восемь дней блокировали их въезд. Впрочем, почему миссию ОБСЕ не пускают, объясняет это видео. Очевидцы засняли колонну вражеской бронетехники, которая двигалась по направлению из Новозовска на Мариуполь. Стратегический порт защищает усиленные подразделения украинской армии и добровольческие батальоны. Напомним, что Новозовск находится на берегу Азовского моря на пути между Россией и Мариуполем. А в данном на время он захвачен вооруженными бандитами. Террористы на Донбассе вновь получили подкрепление из России. Как сообщает группа информационного сопротивления, в районе Кишины и Чернухина прибыло несколько рот так называемой «казачьей гвардии». Они одеты в зимнюю форму российского образца, хорошо вооружены, оснащены, имеют до 20 единиц бронетехники. В районе Бахмутской трассы с линии соприкосновения с украинскими войсками в район Алчевска и западнее Луганска выводят поврежденную технику. Всего зафиксировано до 30 единиц, в том числе танки и самоходные артиллерийские установки. Тем временем российское военное руководство выдвинуло претензии к верхушке террористической ДНР. Последняя срывает сроки создания так называемой армии Новороссии. Одновременно в ДНР процветает дезертирство и мародерство. А между группировками террористов регулярно происходят боестолкновения. Создана волонтерами база данных поможет бороться с террористами. Об этом сообщил советник министра внутренних дел Украины Антон Геращенко. По его словам, активисты собрали уже более семи с половиной тысяч профилей сепаратистов и их сообщников. Информацию размещают на специальном сайте Центра исследований миротвор. -Рец». Данные с этого ресурса уже используют специалисты из МВД, СБУ и пограничная служба. Также эта информация поможет бойцам Силато выявить бандитов и их сообщников при проверке документов на блокпостах. 83 247 семей переселенцев получили денежную помощь в этом месяце. Общая сумма составила более 111 миллионов. Об этом сообщили в Минсоцполитике. По данным ведомства, на сегодня на учете в органах социальной защиты зарегистрировались около 650 тысяч переселенцев из Донецкой Луганской областей и Крыма. Это почти 434 тысячи семей. Четверть из них уже назначено пособие. Аэропорты Днепропетровска и Харькова возобновили свою работу. Международные авиарейсы из этих городов будут осуществляться в соответствии с расписанием. А вот воздушные ворота Запорожья будут закрыты до 20 декабря. По данным пресс-секретаря от Владислава Селезнева, там еще продолжаются антитеррористические мероприятия. Новую атаку предприняли террористы в Пакистане. Боевики движения «Талибан» напали на военное училище в городе Пешавар. Вооруженные люди удерживают в заложниках по меньшей мере 500 студентов. Уже подтверждена гибель 104 человек, более 80 ранены. Военные полиции окружили кадетскую школу. В небе дежурят вертолеты. Боевики объявили, что совершили теракт в качестве отмщения за убийство членов семьи пакистанскими военными. Напомним, что талибы практически полностью контролируют пакистанскую провинцию Вазиристан. Оттуда а они регулярно проводят вылазки против властей страны. К концу года в Украине останется около 200 вузов. Об этом заявил министр образования Сергей Квит. Он отметил, что до принятия закона о высшем образовании в стране было 804 высших учебных заведения. Теперь же функционируют почти 300. И это еще не предел. Минобразования планирует полностью очистить систему от некачественных университетов до конца года, я думаю, их будет еще меньше, допустим, на 70. Потому что у нас есть карикатурные примеры. Вы знаете, мы забрали 20 лицензий у Поплавского, вот, у его университета и его этих филиалов фейковых. Значит, мы выставили претензии к 53 университетам, которые имеют неполную структуру или имеют меньше 200 студентов. То есть мы должны создать пул тех организаций, которые реально будут университетами производители сахара обещают украинцам подсластить жизнь. На сегодня они уже изготовили миллион девятьсот пятьдесят тысяч тонн белого песка. Этого вполне достаточно, чтобы удовлетворить все потребности внутреннего рынка. Но эта цифра не окончательна, говорят эксперты. Еще предстоит переработать около миллиона тонн сахарной свеклы. В настоящее время на рынке работают 19 заводов. Закончить обработку корнеплодов они планируют до конца года. Цены на сахар в стране будут стабильными. Маркетинговый год уже полностью обеспечили, и сейчас идет производство сахара экспортного потенциала. То есть мы будем иметь и оцениваем экспортный потенциал на уровне 300 тысяч тонн сахара, который можем свободно продавать на мировых рынках. Черный понедельник в России сменился черным вторником. На фоне снижения мировых цен на нефть резко падает курс рубля. Сегодня доллар достиг нового рекорда 69 рублей. Это в два раза выше, чем в начале года. Евро продается по 87 рублей. На этом фоне российский фондовый индекс РТС рухнул с утра на 11%. Чтобы справиться со стремительной девальвацией рубля, Центробанк России резко повысил ключевую ставку с 9,5% до 17%. Ключевая ставка – это процент, под который Центробанк дает суды коммерческим банкам. Власти искусственно создают нехватку рублей, чтобы заставить финучреждения продавать валютные запасы. Раньше российский Центробанк сдерживал падение рубля валютными аукционами. И только с начала месяца продал почти 5,5 миллиардов долларов. То есть, таким образом, в наши турбулентные времена, каким-то образом спасается существующая структура экономики и российская экономика. Ну, а решаются все вопросы за счет людей. Цены у нас растут быстрее, чем, так сказать, повышается пенсия. Плохо, плохо. Беларусь уходит в сторону от России. Александр Лукашенко призвал правительство перестать молиться на Москву и заняться поиском новых рынков сбыта. По словам главы республики, у Кабмина есть всего несколько недель, иначе Беларусь ждет сокращения промышленности, дефолта и безработица. Лукашенко предупреждает, аналогичная ситуация может произойти и в Казахстане. Как и Беларусь, эта страна сильно привязана к российской экономике. Год особый. Ситуация непростая. Вы видите, как просела Россия. Это наш основной рынок. Вы видите, что творится в Украине. Мы не можем все время молиться на одну Россию, хоть это и братская нам страна. Потому что, видите, один этот рынок обвалился, и мы следом полетели. Спасибо, что вы с нами. До встречи.